В чем проблема с комплектацией батальона? Ага. Я... В основном это амуниция, снаряжение, то есть те же, вот нам выдавали каски образца 43 -го года, но это не защита, это даже если там осколок попадет, то человек получит контузию, если не ранение, то контузия. Вот. Шлемов нету, бронежилетов нету, средств связи нету, техники нету, бронетехники нету будет ли она. Как э, в комплекту... має бути укомплектована стрелецький, с, стрелецький с, рота, с, рота. С, с Согласно штатному расписанию, должна быть бронетехника БМП или БТР. Вот. Я сейчас просто не буду раскрывать, какое штатное расписание роты стрелковой, э, механизированной стрелковой роты. Но это все должно Технику нам сейчас пригнали э, разношерстную, начиная от газельки пассажирской и заканчивая зилом 130 самосвалом. Нашего его. Ну, вот и я. Уже вторые сутки думаю, зачем нам самосвал на стрелковое подразделение. Вот. Скажем так, э, наш командир батальона, кадровый офицер, просто порядочный человек, готов стены сломать, чтобы укомплектовать, как положено, наш батальон, но он поставлен в определенные рамки. Он, он бегает, ездит, договаривается со спонсорами о каком-то снаряжении, о питании. Вот. Ну, так, от Министерства обороны помощи мало. Единственное, что получили новое стрелковое вооружение, новенькое со склада. И скажем так, в достаточном количестве боеприпасов. То есть здесь они у нас проходили стрельбы, дневные, ночные со всех видов вооружения включая там гранатометы, постольные гранатометы, автоматические гранатометы. То есть это вооружение, насколько я знаю, по слухам нету даже на передовой там на Юго-Востоке. Вот это да. Вот все остальное. Вот да, два дня назад только получили более-менее нормальную обувь, берцы. До этого люди ходили в кроссовках, в тапочках. Сейчас у нас есть да, два комплекта, два кевларовых шлема производства Германии, два э, польские бронежилета четвертого класса защиты. На батальон? Э, да, на батальон на батальон. И есть четыре облегченных жилета, которые вот мы на полигоне пробовали. С 200 метров с СВД пробивается насквозь. Передняя плита, задняя плита, между ними 50-ка доска. Наши командиры батальона требуют отрапортовать, что батальон готов выполнять боевые задачи. Повторюсь еще раз, он порядочный человек, он, он, упирается. Он написал рапорт, что батальон не готов к выполнению по причине, которую я уже назвал. У нас есть еще, скажем так, до 30 июня время на боевую подготовку боевое слаживание. То есть тактическое занятие, работа на блокпосту, оборудование блокпоста, э -э, стрельбы, стрельбы, в первую очередь стрельбы, стрельбы, стрельбы. Э -э, еще одна проблема э -э, дефицит кадров которые что-то что умеют, что-то знают. Есть э, люди, которые служили действительно в боевых подразделениях, в срочной службе, которые служили миротворцами в Косово, э, были в Ираке. Но этих людей на батальон очень мало. Все остальные проходили службу срочно полтора года, год. Некоторые видели автомат один раз на присягу только. Вот им 10 дней недостаточно. Я, я лично на стрельбах свои боеприпасы отдавал другим бойцам, чтобы они... Хоть, э, скажем так, боеприпасы есть, но все-таки ограниченное количество. Недостаточно. Надо еще подготовка. То есть э, личный состав ну, будем говорить, 99% готов воевать, защищать, вплоть до того, что готов умереть. Но пушечным мясом быть никто не собирается.